На цей грі щодо гривні я чув два прогнози: один песимістичний гривня обвалиться слідом за євро, другий більш оптимістичний. У рік виборів гривні триматимуть за будь-яку ціну. А яка думка незалежних експертів? У нас в гостях екс-заступник голови Нацбанку Сергій Яременко. Вітаю вас, Сергій Яременко, банкір, екс-заступник голови Національного банку, засновник Укрексімбанку, радник міністра економіки. Нині пропагує новий шлях розвитку України, а саме ставить під сумнів, запозичені на заході теорії, якими керується уряд Мінфін та Нацбанк, і переконує, нав'язані нам методи перетворюють Україну в аграрно-металургійний придаток. Ну наскільки я знаю, що ви досить скептично ставитеся до політики міжнародного валютного фонду і Світового банку. А чому? Чим вони вам не подобаються? Політика міжнародного валютного фонду. вона... вредна, можно сказать. На вид так? Она ведь так. Его политика базируется на монетарной модели, которая для вот таких стран переходных экономик абсолютно неприемлема, потому что она базируется на э, подходах для развитых экономик. То есть а для нас виду... она не подходит. А не то, что для нас, а именно для стран, с ну, таких, такой, как таких как мы, да, потому что они написаны по правилам стран, э, в принципе, которые являются лидерами и валюты которых являются свободно конвертируемыми. А в э, странах со свободно конвертируемой валютой э, э, экономические процессы протекают абсолютно иначе, чем э, в странах замкнутой валюты, поэтому возникает постоянно проблемы вот с удержанием курса, с тем, с монетизацией, с позиции национального банка и так далее. До речи еще до курсу, я думаю, что всех наших глядачей утешит, что будет с гривной в этом уроке и с нашей экономикой, и, ваш прогноз. У нас применяется для удержания курса и сдерживание инфляции. Жесткая монетарная политика. По, по, для простых людей это денежный голод для экономики. Таким образом удерживается. Но э, не учитывается многие факторы, и в частности тот, что результат такого проведения политики, добиваясь, допустим, какой-то стабилизации курса или инфляции, мы наносим более весомый и даже несравнимо больший урон экономике, которая от денежного голода начинает стагнировать. Да, не может развиваться. И вот и, собственно, вот, э, противоречие даже заключается в том, что э, сегодня, если смотреть на наших, как я и говорю, учителей, то, по сути, они применяют абсолютно здравые э, методы для себя и противоречивые тому, что они говорят нам и что зафиксировано в этих программах МВФ. Это, э, в чем это заключается? В том, что, смотрите, и Бернанке ФРС, э, собственно, ее прознали, прозвали Беня «Вертолет», что он сказал, я буду сыпать денег столько, пока не заведется экономика, то есть экономический рост. Значит, они связывают, то есть они говорят о противоположном принципе, что необходимо деньги вливать в экономику для того, чтобы она заработала. Глядач, который послушал нас, может задаться вопросом. А що робити, в якій валюті зберігати свої заощадження? Євро, криза, долар невідомо. Ну з гривнею всі чекають обвалу. Що робити? Любові експерт э, давай Ісходив э, із того, що э, в цілому світова економіка ні стабільна, є некий вілець золотой там ілі долар. И вопросов не возникало. Убегают доллары, только мы не могли советовать, или любой не мог советовать, потому что есть какая-то национальная гордость, ну как же так убежать, и, собственно, это являлось. Вот эта политика МВФ, она и не патриотична, но она предусматривала, что неустойчивость национальной валюты всегда выдавливает э, населения на в стол долларов, таким образом весь мир кормит это. Поэтому добиваться надо нестабильности внутренней рынка. Это каждый добивается условий наилучших для себя, поэтому я их не обвиняю. Я обвиняю только нас. в своїй близорукості, в своїй довірчості і так далі, і так далі. Ви хочете сказати, що чим довше ми будемо танцювати під дудку МВФ і Світового банку, тим нам буде гірше, так? же Ну, ми вже, власне, дотанцювалися, оскільки ми вже втягнуті в ці процеси, і без їх же допомоги вилізти відсюди не можна. Але ніколи цей процес чи механізм і не предусматрив, щоб хтось мог вилізти. Ну, называется это сотрудничеством или интеграцией в мировые финансовые процессы. А по сути это... это является именно э, втягивание той или иной страны в те процессы, которые неизбежно трансформируют национальные экономики и финансовый сектор таким, что он, э, вытащив все с внутреннего рынка, он ее трансформирует в, э, в тот же «золотой телец», І собственно эти фінанси внутрішніх национальных экономик работают уже в економіки в каза нинішній кризі вдасться змінити цей світовий порядок чи ні. Ну, удастся разрешить это только путем краха этой системы. Но крах системы более страшен, чем э, отдельные Крашение неудобства наших стран. Почему? Потому что именно этот процесс, он и объективен, я не могу ответить, что вот втягивание стран в этот процесс, он объективен. Он, может быть, подстегивался, ускорялся там, международными финансовыми элитами. Да, вот. Но в целом он объективен. А субъективность его именно в тех методах, проведений, которые совершенно ну, как бы циничны и э, вот так как вы говорите, так что это специально, да, специально так предполагалось, так задумывалось, так модель работает. Ты а еще... на пессимистичной ноте будем заканчивать нашу разговор? Э, ну, я считаю, что как бы для оптимизма особых э, причин нет, но будем надеяться, чтобы этот год, во всяком случае, не закончился э, на что есть. Мало э, надежд, но чтобы хотя бы не закончился э, хуже, чем э, 2011. То есть, можно было побежать и нашим глядачам, тримайтесь, так? Э, в данный момент, как говорит Сорос, не заработать, а э, устоять и сохранить то, что есть. Дякую вам за участие в нашей программе. Спасибо.